Летела с фронта похоронка на молодого пацана. А он еще лежал в воронке. Ах, как безжалостна война! И проходили мимо танки, чужая речь. А он лежал и вспоминал сестру и мамку. Лежал и тихо умирал. Пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег. А он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался и вспоминал родимый дом. И, пересилив боль, поднялся, и автомат, подняв с трудом, он в перекошенные лица горячий выплеснул свинец, приблизив этим на минуту войны безжалостный конец. Летела с фронта похоронка, уже стучался почтальон. Солдат, закрыв глаза в воронке, на миг опередил ее.